お願いしま Тимур он очень любил Родину, это настоящий патриот, это чемпион мира, это... за него много что можно говорить. То есть, я скажу, с ним можно было не только пойти в разведку, потому что он это очень хороший человек. Просто сесть попить чая. Таких людей за всю войну я встретил единицу. Это очень был честный человек. Если Тимур давал слоя, то это железо отдыхало по сравнению с его словом. Из життя воина Тимура, комбата, мы видим, что он за... Свого ближнього віддав найдорожче, віддав своє життя за захист батьківщини. І сьогодні він знову стоїть там, на небесах, разом із Небесною Сотнею і невидимим духовним щитом захищає нашу батьківщину від агресії нашого сусіда від Росії. большие планы, он много мог сделать, это я однозначно могу сказать, потому что он лидер. память, друг, Будете тебя помнить всегда. Мы всегда чувствовали его любовь. И чувствуем даже сейчас. Спасибо. мог много сделать вот, и, много, и он много достиг в спорте просто вот война началась и все это как бы он дело соревнований организовывал вот. он говорил что я достиг очень мало но и хотел всегда достичь очень много ему казалось что он мало достиг Мы все видели папа Тимур, да ты же очень много достиг он говорит нет это мало это очень мало он был очень профессиональный спортсмен тренер и любящий и папа он целеустремленный по жизни человек. Вот, он стремился всегда к высоте и стремился достичь высот во всем. Ну, разговор был вот здесь последний в книге Я спросила, говорю, Тимур, говорю, а как же я вот с пятерью детьми, говорю, как же я останусь? А он сказал, Виолетта, Виолочка, ты справишься, я хорошо знаю, что ты совсем справишься. Ты всегда справлялась, и в этот раз ты справишься. Но ты пойми, говорит, там ребята, Которые мне поверили, и они меня ждут. Я не могу их бросить. Вот, мне надо идти к ним. Я именно с Тимуром. Мы встретились. И именно в Краматорске вместе служили. Но, к сожалению, 24 августа 2014 года мы его потеряли. Держали они ее до последнего, это Саур-Могилу. Они сорвали все наступление россиян. Но, к сожалению, то, что я там увидел, держать ее было практически невозможно. Вот этот герой, он держал ее до последнего.